Если ваш город стал похож на выставку мужских фотографий и высоких слоганов, скорее всего, к вам пришли выборы. Первый раунд карнавала высоких обещаний 2015 позади, и секретные материалы в ожидании второго тура выборов решили показать, что происходило за несколько дней до мэрской гонки в штабах кандидатов. И на улицах Киева. я не знаю, ну зоопарк, бедные животные, не жалко этих животных, это навести порядок вот это ЖКХ вашей страны. Кто сделал чудо и лишил известного чемпиона победы в первом раунде? И как с приближением выборов у кандидатов поднимался градус вежливости? <связывая> Насколько внимательно современные избиратели отнеслись к предвыборным программам, желающих посидеть на мэрском кресле. Вы знаете, такой Сергей Гусовский? Вы, вы голосовали за него? Вот он идет к кандидат в мэры. Какая это хотя бы Это хорошо план Б или это плохо план Б? Или может это он про наркотики вообще говорит? Это у меня есть план. Ну, а, же, да, да, да. а да, я не думала. А да, это мог бы мой парень подумать О наркотиках. А то же самое касательно перехода на контрактную армию. Очередник КМД будет иметь политическую волю, чтобы перевести армию на контракт. Я думаю, да. Мы опросили всех, кто искал встречи с журналистами в предвыборную пору и не забыли за тех, кто нас проигнорировал. А ты до что звонила? Да, звонила, но ничего не ответили. Вопросы отправили, они молчат. Морозятся. Зря его не выбрали. Любимчики Фортуны и однорогие неудачники выборов 2015, кто своими поражениями помогает делить киевский пирог и где живут люди, голосовавшие задумчиво. Смотрите только в секретных материалах, кого выбирали киевляне и интервью с одним из финалистов выборов 2015, Сергеем Гусовским. Прежде чем радовать кандидатов бесплатным пиаром, мы разработали список вопросов, единый для всех избранных. Приветствую вас, я Володимир Бондаренко. Василь Гацько, я глава политической партии «Демократический альянс». Нашей задачей было как следует проанализировать позицию каждого желающего отсидеться на мэрском кресле и понять, под кого работают откровенно непроходные кандидаты, которые на языке медийщиков и политтехнологов именуются не иначе, как технические. Я ничего не буду обіцяти киянам. я просто может, только одно сказать, что... А будь який твердые предметы, которые в механизм, зупиняя его работу. Вот я хочу быть таким предметом. Ну, среди моих знакомых вот этой всей братвы никогда не было, на самом деле. То есть они могли быть в ресторанах, то есть могли быть регионалы те или те Закрепить успех мы решили в общении с избирателями. Как вам вообще наш пиар компания? Ну, вы обращали внимание? Я вообще не, не, проходной. не проходной, да? А привлекательный он как мужчина? Вот. Обычный мужчина. Мы просто в отношении политики нейтральны, поэтому да, да. а свидетели мы... и Я понял. Сейчас занятия будут. Начать мы решили с кандидата, который может вызвать ностальгию у многих рабочих крестьян. Дай, дай, дай. Вот такой, давай. Партия батькивщина, несмотря на наличие кандидатов, которые смогли бы составить конкуренцию одному известному спортсмену, решила выдвинуть человека, мягко говоря, не столь харизматичного. Но у этого кандидата есть плюс: у него уже есть управленческий опыт. Цепекло. 112 дней пекла. Обещания этого кандидата вполне ожидаемы, но крайне долго излагаются. Поэтому в некоторых моментах мы будем помогать Владимиру Дмитриевичу озвучивать мысль немножко быстрее. Почну старый тарифей. И пораховал до того, что э, называется «одна копейка». Его предвыборный штаб отлично изучил настроение людей. Большинство опрошенных нами жителей столицы вполне нормально воспринимают слова о том, что снизить тарифы – это прямая компетенция главы администрации отдельно взятого города. Смотрите, обещание снизить тарифы от главы КМДА – это популизм или это можно сделать? В связи с тарифом, да. можно. Впрочем, на улицах Киева все же нашлись люди, которые понимали концентрацию популизма в этом обещании. Это валимый популизм. Более того, кандидаты в местные органы самоуправления обещают те вещи, декларируют, которые на совершенно никак не зависят. мы сделаем контракт, кон, контракт, на армию или еще что-нибудь такое. Следующее обещание не менее предсказуемо. Другое питание – генеральный план. И последнее – громкое обещание. И треба думать, как нам повернуть корпоративность места. Место Киев настолько велике, настолько самодостатнее чтобы мы сами себе обслуживали как минимум. В Батьковщине неохотно говорят о финансировании рекламной кампании. Ну, если вы будь любые следы этой программы на улицах Киева, ну, в там есть несколько где несколько, я прикреслю. І для Києва це так. Я бачу там. Є допомога окремих компаній. Я не хочу сьогодні називати ці компанії людям старої закалки, реклама ні к чому. Я думаю, що колись в Києві почнуть прислухатися не до бікбордів і деяких заяв учніх, а до реальних справ, а також до тих пропозицій, які вносяться. Володимир Бондаренко реальними справами хвастається з большим удовольствием. Мені вдалося в тому числі в цьому році налагодити якусь систему в роботі з АТО. Поїдьте на вулицю Котельникова, там стоїть хоспис. Ми побудували цей хоспіс. Це було зроблено без копійки міських грошей. І розказувати, що ж не нравиться йому в столиці. Мені не подобається транспорт. Не забуває упам'ятати конкурентів. Починаючи з Олександра Олександр Омельченка, Київ почав забудовуватись хаотично. Це мені не подобається. І даже Бога заробляти в Києві на землі це ну я би сказав потворство. Земля Богом даний ресурс його продавати. Можно. Можно. Чтобы убедить избирателей отдать за него голос, Бондаренко добавляет. Я ухожу до 15 самых эффективных э, законопроектов. Однако рисковать собственным имуществом во благо народа не готов. Тогда на улице мои шестеро внуков и дети. Но если бы стал мэром, хотел бы получить вот такое прозвище за свою деятельность. Господар добрый. Видимо, за контролируемый популизм и непрозрачные инструменты финансирования своей кампании Владимир Дмитриевич и получил свои 8% голосов, финишируя четвертым на выборах. А мы отправились к следующему кандидату. Им стал человек творческий, с тонкой душевной организацией и совершенно непонятными мотивами. Когда вас заразно волос. У Евгения Рыбчинского свой подход. Он просматривает все вопросы и спрашивает, если что-то непонятно. Попроще. А и даже советуется с журналистами, как лучше отвечать. Ну, я думаю, что у меня гарантия за как раз имя, прозвище. У меня четверо детей, я не и пушать о Я пушаю Я так не Нормально. За что, в первую очередь, взялся бы поэт, если бы стал мэром? Продусим, это и я. В ответах Евгения не нашлось оригинальности. Сегодня только ленивый не скажет про То Моя задача – зупинити відмивання грошей. У нас наибольшие столичные дороги в Европе. Возможно, лучше было бы радовать людей своим творчеством. Песни писать не умеет. Писать... Кондюсер плохой. Угу. Смысл на него голосовать. На что же рассчитывал Евгений Рыбчинский в своей предвыборной рекламе? У мене не 500 площин, а дев'ять. Да, так, вони найбільші в Києві. Що правда? Ну, мужчина має бути хоч щось найбільше, правда. Сработало ли? Як вам його реклама? Нікак. А привлекательно так мужчина. Вот? Бучний мужчина. Мужчина як мужчина. Лозунг Київ для Київлян. главна ідея Рибчинського. Що поробили прибульці? При не подивиться, що ніхто не регулює, кількість мігрантів. которая оказалась неэффективной. Вы проголосовали за человека, который считает, что Киев для киевлян? Нет. Это, что, это, Украина для украинцев, Россия для русских? Нет. Здесь нужно более конкретно. Что ли? О том, где взял деньги на рекламу, Рыбчинский говорит открыто. У меня есть тумбочка, в которой... Дещо ще є, я все ж таки я скажу, що володів радіостанціями, ну, свій час продавав. Щодо цієї компанії, я у своїх найближчих друзів э, запозичив і це невелика сума. Це приблизно 600 тисяч гривень. Це ніщо в порівняння з моїми конкурентами. Євгеній Рівчинський в собі і в своїх силах дуже вірен. Я не боюся робити помилки. Я знаю, що я все одно прийду до своєї мети, тільки якщо господь, звичайно, буде. земной, с нашим народом и так далее. Вооруженный скинхедовскими взглядами на будущее родного города, он красочно остался за бортом гонки, предварительно оттянув на себя немного голосов. Мне абсолютно подобается Рубчинский. Это бренд. Мне не подобается. После того, как опытные и красивые политики закончились, мы решили проведать лагеря молодых и прогрессивных парней из «Дем-Альянса». Если в случае с предыдущими персонажами мы отказывались от гостеприимства принимающей стороны, то сейчас решили соглашаться на все, чтобы понять, насколько совковая встреча хлебом-солью умудрилась прижиться среди реформаторов.

у нас куточек типографии и полиграфии. Куда не проходим, все говорят, не можно снимать. Не можно, не Прежде чем мы начали опрашивать кандидата, нам захотелось выяснить одну подробность его предвыборной кампании. В вашей предвыборной программе там есть пункт про то, что вы будете бороться с подземными переходами. Что это означает? Ну, на самом деле, Місто оскільки ми будуємо насправді місто зручне для людини, то не те, що ми з ними будемо боротися, але ми будемо надавати перевагу а, створити простір, в якому людилю якій людині не складно давати, де не потрібно опускатися під землю, підніматися на гору. Можна переходити з однієї вулиці на іншу, з однієї з одного тротуару на, на інший бік дороги. Ми не змогли знайти тут смисл. Тобто. Діючі підземні проходи залишити це те питання. Дивіться, тут це питання транспортної в цілому транспортної системи і її майбутнього. Зараз світовий банк ну нам допомогла помощниця Васілія і все популярно об'ясніла там про конземний переходу, ви хотіти боротися ними? Ні, ми хочемо їх з ними не боротися, а власне для людей з обмеженими можливостями. Однак к честі кандидата Демальянса на ключовий вопрос он смог дати внятний ответ. Коли кандидат каже, що він змінить або зменшить тарифи, це популізм або це так може бути. Це правда. Це популізм. Переважна більшість тарифів, тарифів сьогодні регулюються національним законодавством і національними органами, аж ніяк не місцевими. Це не в компетенції місцевої влади, так само як і контрактна армія, конституція, справедливі тарифи і величезні пенсії. Но это правда не спасла Демальянс от неожиданного фиаско на выборах в мэрское кресло. Самые открытые и редко врущие демократы финишировали за бортом первой пятерки и теперь некому будет говорить правду о популизме кандидатов. Тем более, что люди очень сильно в ней нуждаются. Вы знаете, как он выглядит? Не, не очень. А Василий он бородатый, чей прытый? Скажите пожалуйста. Я Вас не знаю. знаю. А какие-то тезисы вы запомнили из этой избирательной кампании? Что все его и последний кандидат, которого мы опросили, прибыл к нам из глубин ресторанного бизнеса и занял почетное второе место по результатам первого тура выборов. Демократичность и минимализм Демальянца повторили товарищи по открытости из самопомощи. Мне хочется, чтобы Ки... Киеву повернулася посмешка. Ну, потому что это счастливое место. Я его таким помню. Я тут родился, я помню, что это доброе, классное, ну, комфортное место. Вы знаете, кто такой Сергей Гусовский? Нет. Торговое прошлое бизнесмена Гусовского обязала его просчитать баланс города, прежде чем раскручивать маховик авторских реформ. Для того, чтобы знать, что в тебе в господарстве есть, ты маешь. Мати доступ повний до реєстрів, кадастрів і, і іншої інформації такої, і по перше, не тільки ти, а й громада. Ви знаєте такий Сергій Гусовський. Ви голосували за нього? От він йде в кандидат в мери. По-друге, провести аудит тих підприємств, які тобі підпорядковані. Потім ти маєш призначити тих, хто може цим відповідально керувати. А керівники структурних підрозділів міської адміністрації, керівники комунальних підприємств, мають призначатися за результатами від відкритих конкурсів. Ми зараз спілкуємось з світовими компаніями, які готові запустити систему e-government, електронного урядування для того, щоб всі процеси в місті були прозори. Уже ніякого довіри, тому що всі кого, всі, хто йду туди, вони йдуть туда, анізу одноцелю це бізнес. Несмотря на огромное количество откровенно технических кандидатов, столичные выборы таки сумели перешагнуть во второй тур. Потому что голосуй, не голосуй, все равно получишь шайбу. Знаете, надежды нет, это что вы говорите, помоги себе сам, вот так и приходится жить. Это был обзор первого тура мэрских выборов. Мы желаем избирателям сделать правильный выбор во втором туре и напоминаем, что снижение тарифов и контрактная армия не внедряются местными властями.